Volkswagen Tiguan. Во время эксплуатации машины возникают проблемы с задним дворником. У кого-то из владельцев это проявляется в начальном этапе эксплуатации. На моем автомобиле это произошло где-то через 2 года. Во время работы дворник даже по мокрому стеклу издает скрипы. И как же с этими скрипами бороться? Значит, вот у нас вот такой вот дворник. Вот такой вот он красивый. Вот эту резиночку мы аккуратно снимаем и переставляем на 180 градусов. И скрипы у нас пропадают. Вот так вот, ребятки. Все очень просто.